То -то. Скажите, За что, что вы тогда тут зарплату и, получаете, и, если вы не делаете свою работу? Да. Ваша отписка, что вы не можете посчитать. Мы поможем. А Гроши много зарабатывают, да, на калькуляторе есть. А З якої причини? За причини? Що вони не що... Як? Це? Ну тому що до не підраховані. Вас питають, чому не підраховані розумі... кошти за розумі... декларовані. А ви кажете, ми не можемо, ми не стараємося підрахувати. Просимо, будь ласка, є добровольці. Там добровільно я, були, де. Де. тут будемо добровільно. Це наші колеги, ветерани АТО. не ветеран, действующие бойцы. Участники боевых действий. И только не Какая вам нужна помощь для того, чтобы принудить их всех пройти эту проверку? Они пройдут эту проверку в любом случае. Когда? Когда? Если вы нам будете мешать... Опа, а сейчас, вы думаете, что Опа! Мы вам... Одну секундочку. а вы работали? Но, подожди, мы вам не мешали. 14 дней мы смотрели, чем вы занимаетесь. Сейчас мы к вам пришли и спрашиваем, может вам нужна помощь? Значит, когда задается вопрос, как мы вам можем помочь, я вам отвечу, как мы вам можем помочь. Ваши чиновники занимаются проверкой декларации. Наши люди, которые активисты, не только наши, уже очень многие хотят к вам сюда в гости прийти просто контролирует эту ситуацию, что вы здесь не пьете кофе, а проверяете людей, которые вообще-то должны сидеть в тюрьме, по нашему мнению. Я за рады, чтобы мы были представниками комитета, комиссии, с по Смотрите, тут ситуация какая. Мы, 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 вам очень быстро можем помочь по сокращению сроков. И с юстицией, и с прибытием. Я серьезно говорю. Давайте не будем порушивать... А, а мы не будем порушивать а, Потому что привид есть в криминальном А в административном... Административном не а имеет... Не Пане Роман, они к вам будут сами прибегать. Господа. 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 Да, я, вам, Другие, я, я вам... гарантирую, Другие они другое. будут прибегать к вам Мы поэтому здесь и находимся. Мы к вам пришлем трех-пять человек, которые мы закончим этот разговор по поводу сроков и наших предложений. Вы подумайте, пожалуйста. Потому что вас действительно 38 человек, это очень мало. Все пана Руслана. Второе, извини. Вот так, так, так. Второе, вы озвучили дату 25 дней с пятницы. Бог с ним, пусть будет месяц. То есть через месяц уже должны быть какие-то первые результаты. Правильно? Согласне? Согласен. Але я хочу вам зазначити, пане Анатолію, ми, премен... ми, ми не є каральний ворог. Ми Тепан є привет. Ми є каральний ворог. Ми є народ України. Ми Тепан каральний ворог. Я думаю, що ми зможемо доволі у нас весіли на наступному тижні. Ви наступний тиждень делегуєтеся, організуйтеся і делегуйте нам. Ну, хто буде від вас і вирішив? А ми до цього часу продумаємо, як вас залучити до роботи. Плюс я ж говорю, що нас ніхто не обгоджує в тому, що ми списки осіб, які ми приймаємо до ми будемо опублікувати.